Окупанти займаються масовою сакралізацією так званих героїв СВО на тимчасово окупованих територіях. В окупованому Мелітополі Росіяни вирішили побудувати цілий парк СВО. Його облаштовують на місці колишнього парку залізничників. В Мелитополе продолжается создание парка участников СВО на месте бывшего парка железнодорожников. Реконструкция проводится в рамках федерального проекта формирования комфортной городской среды. В обновленной зоне отдыха высадят аллеи, разместят стенды с информацией о павших и живых участниках СВО, создадут площадку со сцены для проведения массовых мероприятий. Россияне продолжают вкладывать деньги у поширения культу войны. Тем временем в одни из школ оккупационная администрация присвоила юнармейскому загону местной школы номер 8 имя загиблого участника так званої специальной военной операции. Юнармейскому отряду 8 школы Мелитополя присвоили имя героя СВО. Все, кто знал Артема Матренко, отмечают, он был человеком добрым и справедливым, поэтому не смог сидеть сложа руки и ушел на фронт добровольцем. Наши юнармейцы наши дети воспитывались в том духе, что у них был пример мужества, отваги, доблести. І стремились бути такими же отважными, як наш брат. Друзі, такі практики це частина системної політики РФ із мілітаризації освіти на тимчасово окупованих територіях.